Так, привет еще раз, друзья. Ролик никак не могу записать. Постоянно меняются вводные. Не знаю, как бы просто как лучше было бы с чего начать. На всякий случай начну сначала. В общем, я уезжал за пескоструем. Интер. Парень меня дождался. Меня не было неделю, меня дождался. У него появился стук. В общем, завел. Говорит, стук. Там на базе у себя там слушал, гонял, там консилиум собирали, никто ничего не мог подсказать. Приехал ко мне. Также он на жесткой цепке притянул. Потом завели, загнали его сюда. В общем, я послушал. Ну, а что я могу сказать? Только вытаскивай. Грубо говоря, разбирай. Вот, с ним, значит, отдельная песня сейчас. Гильзы просажены, головка треснутая. До того, как обнаружили, что головка треснутая, хотели собирать на просаженные гильзы. В общем, ладно. Сейчас занимаюсь КамАЗом. Просто быстренько хочу совет такой дать. Смотри, у парня начало обрывать хомут, вырывать интеркулер. Вот здесь крепление трубы интеркулера. Начали грешить на правую переднюю подушку. Она оказалась, я ее уже заменил. Там очень тоже неудобно. У меня прям кисти болят. И только вдвоем мне Леха помогал. Вот, мы ее заменили. Но задние, они разбитые. Задние совсем разбитые оказались. Вот, сейчас солнышко светит. Быстренько покажу. Вот она, это разбитая. Вот она целая. Ну, это новая. Чем отличается? Это, в общем, с простого КамАЗа. Сказал там 5320 или что, ну, в общем, с простого КамАЗа. Отличается тем, что на этом Нео, это же Нео, да? М1840, ну, КамАЗ, мерседесовский двигатель. Короче, Mercedes Actros. Или как он там. Вот, отличается чем? Тем, что вот эта штука новую купили, 17 тысяч отдали, что ли, вот эту вот за переднюю. И вот это вот тоже вот еще и нигде не найдешь, но отличается тем, что получается вот это была приварена, ну, как резина, да, сварена. Была приварена вот к этой железке и к этой. И к этой. То есть я сейчас вот это все дело зачищаю. Одну я заменил, правую, сейчас осталась левая. Левая чуть полегче. Правая там трубки, шмубки, все вообще очень тяжело. Еле вытащили, еле вставили. Вот. Ну и все. Вот и этим вот она отличается, что она только приварена. Сейчас я ее зачищаю, вот эту всю старую резину, которая здесь вот осталась. Вот, она собирается, ну, получается, блоком, да, вот так вот. Блоком. Я не помню, или вот так. Блоком собирается. Да, вот так вот. А внутри резина. Он нашел какую-то простую. Вот. Она вот так вот блоком собирается. Внутри резина. Сверху такая крышка. Крышки уже она не приварена. Ну вот и все. Вот это 700 рублей стоит. А в сборе там что-то там вообще космос. Ну, 1015, наверное, как-то вот это вот. За эту 17 отдали. Ну, из-за того, что как бы, ну, была в наличии, там не захотели ждать, заказывать там или еще что-то. Ну, сказал хозяин машины, что левую, это правая, левую чуть попозже закажет, чтобы подешевле было. Ну, якобы как-то, если заказывать, ждать, то будет дешевле. Все, на этом все. Я постараюсь потом как-нибудь сгруппировать этот ролик, выпустить его. Что было, что не было. Все, пока. Скрыли тоже, он подъехал, все, ну, стук идет. Сейчас я заведу, сами послушайте. Там масло особо не брызжет, так что ничего страшного. Так, где он там заводится? Вон, елки-палки. С этой кабиной.
На фишке я отключаю 5-й цилиндр. Чуть-чуть меньше стук становится. На остальных также не помогает ничего. Вот 5-й цилиндр. На что делать, я не знаю, что делать. На яму я его не захотел ставить, потому что сейчас запчасти или еще что-нибудь. У меня будет работа хорошая. Яма одна. Сейчас там у меня как раз еще, как назло, там чуть не гравий, там мусор, короче, это самое собирал. Ну, разровняю, ковер подстелю. Это там домкрат поставил под траверсу. Раму подыму. Колеса не буду отрывать. Раму чуть приподымет, чтобы попроще было снимать поддон. Попроще было там лазить. Солью масло. Масло тоже просит, чтобы в чистую канистру слить, мало ли, обратно заливать собрался. Короче, бабла что ли нет или что. Ну, эконом режим такой. Ну, буду скрывать шатун. Такие вот дела. Ладно, дальше покажу. Будет это, буду разбирать. А вот что я уезжал. Уезжал я за пескоструем. Вот такую пескостру. Ну, дома здесь вариантов нету. Я вчера попробовал. Тут гул, шум, пылище стоит. Все в пыли. Вчера чуть попробовали. Ну, это без вариантов. Взял я такой, прикупил крюк. Надо вот этот сюда еще переварить пониже. Потому что под газель слишком, высоковато. Немножко переделать. Это УАЗовский крюк. Он прям на газелевскую раму там один в один подходит. Все, это вообще шланги. Ну, нормально. Удачно взяли. Хорошая тема, я думаю. Будем новую тему развивать. Вчера попробовали немножко. Но он плевался, потому что песок сыроватый. Торопились с Лёшкой. Неохота было ждать. Глушака не было. Я глушак за вчерашний день сварил. Самодельный. Ну, чтобы хоть чуть-чуть потише. А так шум идет в основном из-за воздуха. Через сопло. Сопло сильно свистит. Отдали нам и костюм, и шлем. Все, короче, надо будет чуть-чуть это почистить. Ну, от чужого пота, так сказать, да. Чтобы самому приятно было одевать. Вот, попробовали. Лёшка с мотоцикла сиденье. Ну и то это он там то плюет, то не льет. Надо как-то, мы не умеем еще, надо настраивать. И это работали без без шлема и без вообще без вариантов. Там рукой вот так вот закрываясь. Там. Короче, машина страшная. Вот. Шлем надо тоже. Это снял, постирать все. Лёшка вот одел такую маску. В этой маске немножко попробовал. Отлично. Вообще серьезный аппарат. Вроде как по внешнему виду состояние неплохое. Колба вот это все, это тоже все заводское. Следующий день разобрал я. Нашел стук. 5-й цилиндр. Развалился поршень. Так, показываю поршень. Вообще, короче, на мармус тут все. Так вот солнышко светит. Ну, видно. Я еще ничего тут не отмывал. Да, в принципе, сразу я понял. Я поддон скинул. Гильзу вроде не подрала. Хоть и кольцо стопорное. Все развалилось. Оно там держалось, видимо, на последнем, так сказать, на последних ниточках. Стопорное кольцо.
Блять, как я этот мазут, блять, вот это вот от мотора, это вообще кошмар. Я вчера так и не отмылся. Так, что сказать по движку? Да, ну, что, плавно усосанный. Насчет тут гильз, подъемов, что они тут торчат, не торчат, я еще ничего не знаю. И не знаю даже, ну, промерю высоту выступания гильзы над блоком. А вот будем ли мы это все делать или нет, ну, все зависит от хозяина машины. Навряд ли будем, потому что, скорее всего, как их сдернуть, во-первых, старые, да, тоже это сложно. На первый взгляд я не вижу никакого тут выступа. Может и есть пару соточек. Но все надо защищать, так я ничего не могу сказать. Брать инструмент. Нутромера у меня нету. Ну, здесь и без чувствуется выработка. Бортик. Ну, понятное дело, это еще, конечно, нагар. Это все нагар. Вот кольца вот до сюда доходят. Ну, хона никакого, ничего там остатков хона я не вижу. Абсолютно. Есть небольшие царапины, задирочки. Но это не прям критично, я думаю. Другой поршень там бэушный подкинуть и поедет. Вот скажи, почему он лопнул? Вроде никаких задиров нету, прихватов нету. На поршне тоже. Так, тряпочки протел, но буду мыть еще. Вот, допустим, вот это вот место, которое рвануло. Вот нету никаких задиров. Почему он оторвало? То ли от старости, может. Без понятия. Вот. Я не вижу, что какие-то были задиры. Все, ладно. Дальше что будет, покажу. Так, смотрим. Сейчас я на 0 ставлю. Отсвечивает зараза. Все, вот на нуле. И двигаю его вот в эту вот 5 соток. 5 соток. Да ее даже тут на глаз видно, что она просевшая. Вторая. Второй, третий. Вот первый, второй, третий, четвертый. Сейчас. Одна минус 1 сотка. Ну и задний, наверное, типа будет нормальный. Ну, в нулях задний там. Да. Нет, все-таки даже минус полсотки точно. Кольца, смотри, ну там смысла нету вот здесь вот, да, как бы щупать. Ну хер его знает, блядь. Миллиметр тоже вот заходит, как бы, да, но это поршень. Вот, а кольцо, вот миллиметр щуп, миллиметр заходит. Миллиметр заходит. Ну, знаю, Детройт 12, да, там 0,8 должно быть. Ну, это большой диаметр. Здесь в любом случае чуть меньше, диаметр меньше кольца, и значит и зазор тоже чуть поменьше должен быть. Ну, представим себе, что 0,7, 0,6 должен быть зазор. Ну, здесь миллиметр. Вот он, как он болтается.
довольно-таки легко. Да, ну что, головку я замыл. Ну так, более или менее. Сейчас еще тряпочкой пройдусь. Там герметик, старую прокладку, все удалил. По ней видно, она просится и шлифануть ее. То есть вот эти вот отпечатки от прокладки. Вот, и она, ну, чувствуется, в общем, на ощупь, что вот есть какой-то рельеф, так сказать. Ну, просится не то, что шлифануть, она походу на помойку просится. Ну как так? Вот с этой трещины это оставлять нельзя ведь. Ёлки-палки. Она же туда куда-то уходит. Вот здесь вот вообще широкенькая прям трещина. Мне кажется, головка на помойку в любом случае. Позвонил хозяину. Сейчас он там советуется с кем-то, чего-то. Что дальше? Дальше у нас вот эта вот бочка. Пиздец, мне кровь попила. Это кошмарно просто. Эта бочка была в тот момент, когда у меня был красненький Фред. И вот она опять вернулась. Ее, в общем, избавились от нее, ее продали. И тот, кто ее продавал, он сказал, что вот, ну, течет вот здесь вот, в этом месте. То есть вот этот отсек. Вот здесь вот между отсеками вот тут перегородка. То есть вот один, вот он третий, вот он четвертый. Он сказал, течет вот с третьего отсека. То есть я вот это вот заварил, оттуда изнутри заварил. Он ее продал, и уже новый хозяин мне звонит, говорит, якобы течет там же. Вот. А она оказалась вот здесь вот тоже сам, ну, аналогичная трещина. То есть, ну, я-то не знал, что она тут течет, а просто так эту трещинку особо не увидишь. И вот я вчерашний день, значит, варил. Ну, как бы, да, он я говорю, ну хорошо, пригоняй, посмотрю, что к чему. Вроде как по гарантии. Опять переделать. Ну, бывает такое, как бы мне неудобно тоже. Ну, как сказать, быть таким наглым, что ли, да. Прям таки брать опять полную сумму за ту же самую работу, что я делал. Потому что, может быть, что-то я, допустим, не доварил, не допроверил как-то. Вот. Я говорю, ну хорошо, пригоняй, посмотрим. Ну, он сказал, что еще и в другом месте, то есть первый отсек там в районе седла течет. Ну, тут я уже его попросил о том, что я говорю, ну тогда хоть что-то доплатишь. Он, да, лишь бы сделай хоть как-нибудь там вот. Ну, тут я немножко монополист, потому что особо-то и некому обращаться. Ну, есть там, можно, по-моему, в Светлограде кто-то варит. Ну, здесь тоже по Ставрополю тоже кто-то варит, но ему нужно чистую бочку пригонять. Ну, скажи, как я... Ну, чтобы она была пропарена. Вот. Я ведь беру все на себя, и пропарку, все, и чистку, все, сварку. В общем, меня замучила вот эта вот трещина оттуда изнутри. Там потолок. Вчера и вот это вот тут толстое место, тут утолщение. Лёшка отсюда грел автогеном. И мы никак не могли поймать такой температурный режим. Вроде здесь чуть-чуть греет. В общем, провалы, там капало. В общем, кое-как я вчера там заварил. Начали прыскать керосином. И вот получается здесь трещина. Еще даже вообще не там, где как бы варили. Здесь, вот они. Вот эти вот все. Я оттуда уже психанул. Взял шуруповерт и просверлил в тех точках, где там проявился подкрашенный керосин. И вот получается... Вот здесь вот там, где не варили, вообще вот в других местах. То есть вот это вот место, вот, короче, разрывает, или оно вот рыхлое, потресканное, вот тут вот на камеру не передастся, но видно вот тут трещинка, тут трещинка. В общем, я принял решение взять вот так вот
вырезать вот этот бортик. Это сейчас я все зачищу. И поглубже забурюсь, болгарочкой почищу. Заварю это все, опять все зашлифую и поставлю латку. И вварю обратно этот бортик. В общем, она меня замучила. Сообщение отправил, видео отправил хозяину. Он говорит, делай как хочешь. Короче. Ну тут бочка, она реально такая, как бы уже доходит. Она вся, он как бы, да, вот, было видео, я вот это варил. Ну это все держит. Вот здесь вот она. Вот здесь вот она, видишь, тоже чуть-чуть показывает красненьким. Хотя оттуда снутри я уже заварил. Вот тоже вот грели сильно уже, вот даже вот такие шишки, потеки. Ну я вот это вот зачищу, отсюда еще тоже проварю. Думаю, держать будет. Она вся уже такая вот, видишь, как бы подзамазанная. То есть вот следы, тут замазано. Ну и а внутри это вообще вот замазано. То есть она вся уже на таких потеках. В общем, еле-еле живая, так сказать. Бочка. Бочку заканчиваю. Короче, в этом месте тоже, ну все, меня достала она, вообще невозможно. Там наверху, как я и говорил, вырезал и поставил латку вот такую вот. Здесь вот 2 шва получилось. Вот это вот, когда, в общем, потай вырезал под эту латку, ошибся. И слишком много, потом кусочек ставил, проварил. Здесь до сюда проварил, а оттуда снаружи, вот от этого места туда. Ну тут что, как бы не до красоты, лишь бы держала. Все, вот, ну не мог я ее осилить. В общем, растрескивается, ну вот эта вот лента, обечайка, вот это вот, как бы, да, усилитель этой бочки. Варю, вот нашел трещину какую-то, да, заварил ее. А от нее в сторону куда-то раз ответвление. В общем, как будто как сухой металл очень. Ну, или что с ним стало, я не знаю. В любом случае, скорее всего, работает то выражение, когда говорят, как металл устал. Или усталость металла. Здесь тоже он варил. Изнутри керосином проверял. Вроде держит. Здесь, наверное, солярки слил. Вот здесь бочку подогнали. Ну сколько? Ну месяца 2 назад, 3, может быть. Меняли вот эти вот прокладки. Вон она прокладочка между бочкой и подрамником. Вот что с этой прокладкой стало. Ну, котлета. На заводе заказывали. А у меня водила спрашивает, говорит, а ты не подрезал резинки? Ну, знаешь, вот так вот, чтобы вот так вот подрезать дырки. И как бы, ну, вставить ее там, да, чтобы не болты там вытаскивать, ничего. Я говорю, да ну ты что, с ума сошел? Что я буду, блядь, хуй такой страдать. Вот. Она, вот она, а с той стороны вообще как бы она потерялась, ее небо. Ну, как бы никто даже не заметил, как она куда исчезла. Я на ту сторону начал вставлять и вижу, что это вот, ну, котлета, короче, расплющилась, вылезла. Вот на заводе, вот заводскую. Причем вот те, они реально заводские, как бы, ну, оригинальные. А это опять с завода заказали. Так, ну все, что еще? Собирать буду уже Интера. Газель колесо спустила, блядь, почему-то. Все не сломал, блядь. Здесь тоже, значит, там труба, донник, донная труба, пришлось снимать, чтобы вот эту вот заднюю трубу. Там такой, как бы на конце отворот, раструб, ну, чтобы она как бы
прилегала к прокладке, да, такой как бы отворот. Вот этот отворот лопнул, вот она текла. Чтобы ее вот эту трубу чуть сдвинуть назад, надо было вот эту вот открутить. Тоже столько времени потратил, кошмар. Пошли вторые сутки, хозяин машины молчит. В общем, наверное, нету денег на ремонт. Нужна и головка. Я пока работаю. Другим делом подогнали бочку. Там надо крышку сделать у них. Крышка, значит, ну, на ящике крышка. Стальная хотят сделать, чтобы была алюминиевая, ну, чтобы полегче. Потому что отрывает эти петли постоянно. Так, дальше что? Ну, все уже перемыто, все почищено. Я не хотел до этого мыть вот эти коромысла, все дела, ну, чтобы не перепутать их местами, чтобы потом не заморачиваться, как можно меньше с регулировкой клапанов не заморачиваться. Хотел брать, мыть, ставить на свое место. Ну, уже все помыто, в общем, скорее всего, это все будет консервироваться. И уже вот убираем по ящичкам, по коробочкам и будем складывать в машину. Машину, скорее всего, будут забирать, потому что мне здесь она мешает. Такие вот дела. Все, пока. В общем, пролетаю я с ремонтом. Все мы убираем. Уже колесо поставили. Завтра кардан отвяжем. Машину заберут на жесткой сцепке. Надеюсь, здесь попробуют, смогут они выехать как-нибудь. Не хватает у парня средств сейчас, прям в данный момент, его начать ремонтировать. В общем, нужна и головка, и полностью группа, и все остальное. Так что хотел сделать видео о ремонте, и не получается. В общем, какой-то такой разбег. Ну, я показал, что там все равно хоть что-то такая работа была, не сидел на месте. В общем, завтра тоже. Ой, будь здоров. Спасибо. Завтра тоже подъедут ребята. Там по мелочи рессору поменять. К выходным машина должна подъехать. Там у меня она была уже такая, синий Фред с белым капотом. Давление совсем падает, короче, будем разбираться, в чем дело. Уже там лампочки моргают. Машину глушит. Давление падает. В общем, непонятно из-за чего. Будем снимать насос, редукционные клапана смотреть. В общем, пытаться найти давление. Так, по чуть работа идет. В общем, дальше двигаемся. На участке тоже там поработали. Ангар уже полностью тоже весь закрывается под ключ. Завтра попробую найти тракториста, чтобы там немножко разровнять кучу ПГСа. Ну и все. На этом, наверное, ролик будет закончен. Все, всем пока.